Любовь может быть очень навязчивой. Никогда не знаешь, где ее встретишь. Привет, ребята, я новенький, меня зовут Майк. О, божечки, кажется, я снова влюбилась. Все бывшие, подвиньтесь. У меня еще осталось место для моего нового краша. Майк, я люблю тебя. Майк, можно твою ручку? Упс, чуть не попалась. Домашнее задание на доске, и чтобы все его сделали, ясно? Я сфотографирую. Полли, сможешь скинуть мне эту фотку с домашкой? Конечно, Майк. Фух, наконец-то он сам попросил меня. Дорисую ему сердечко. О, спасибо, Полли. Что это? О, ты такая смешная. О, нет, какой позор. Вычеркиваю, не глядя. Я знаю, как намекнуть Майку о своей любви. Этот способ с математическим уклоном. Напишу на доске формулу любви. Теперь останется только стереть вверх формулы, и он увидит «Я люблю тебя». Нужно найти губку для доски. Что это за формула? Заучка, не поможешь ее решить? Без проблем. Посмотрим. Это какой-то запутанный интеграл. Но если вспомнить второй закон Ньютона... Готово. Это было несложно, но я справился. Вау, ты математическая звезда. Я нашла губку. Эй, а что с моей формулой любви? Эти бесчувственные цифры все испортили. Нет. Вычеркнуть немедленно. Майк вышел? Прекрасно. Я напишу о своей любви на его парте. Выберу синюю краску под цвет его глаз. Я люблю тебя, Майк. Какое ровное сердечко. Получилось. Прикрою свое признание листом бумаги, ведь оно только для Майка. О, привет, Эмили. Привет, Майк. Как ты сдал последний тест? О, нет. Эмили раздавила мое любовное признание. Какая трагедия. О, дорогая, а я тебя везде ищу. Привет, приятель. Ну все, мы пошли. Минуточку, что это? Эмили? Упс. Эмили, ты что, любишь Майка? А как же я? О чем ты говоришь? Посмотри сама. Что? О, я не знала, откуда здесь эта надпись. Честное слово. Между нами все кончено. Подожди. О, боги, какой он потрясающий. Я должна написать ему о своей любви прямо сейчас. Быстрее, пока не ушла моя решительность. Сообщение от Полли? Какое странное. Ну ладно. О, божечки, он ответил. О, да, он ответил. Я тоже. Что? Я люблю йогурт. Автокоррекция – убийца моей любви. Все напрасно. Вычеркнуть. Пусть Майк сам увидит, как я его люблю. Я люблю тебя, Майк. Привет, Полли. О, ты снова за свое. Ну, удачи в этот раз. Кажется, буква М сбежала, а Полли не заметила. Привет, я ваш новый профессор, мистер Айк. Кто оставил мне любовное послание? Я люблю тебя, Айк. О, нет! Извините за опоздание, профессор Айк. Что я пропустил? О, ты влюбилась в профессора? Странно. Этот пункт не сработал.
жаль, но нет. О, как я его люблю. Точно, в любви, как на войне, все средства хороши. Я выстрелю в него своим признанием любви. Что это было? Посмотри, вон там. О, я знаю, на что ты намекаешь. Это война. Защищайся. О нет, перестрелка. Прячься в укрытие. Упс. Ну все, вы не с тем связались, ребята. Позывной «Ботаник» вступает в бой. Получат все. Только не в спину. За что? Прощай, Майк. О нет, Майк, любовь моя. Это все моя вина. Я отомщу за тебя, мой краш. Что здесь происходит? Доброе утро, профессор. Отличная битва, заучка. Эх, идея с пулей любви не выстрелила. Вычеркиваем. Какой же он красавчик. Мой новый способ показать свою любовь – носить красивое лицо Майка на себе. Никто не заменит мне Майка. К сожалению, Полли не угадала с размером и не учла, что футболка тянется. Полли, у тебя есть карандаш? А это еще что? О нет, это не то. Вообще не смешной пранк, Полли. Это модный провал. Вычеркиваем. Паку Сузуки? Я очень занят. Вот ваш гонорар. О, я уже свободен. Мне нужно, чтобы вы спели песни о любви для моего Майка. Без проблем, Паку Сузуки, романтик с микрофоном. О, Паку, мой любимый певец. Упс, Майк упал в обморок. Все пошло не по плану. Урок рисования. Признаюсь Майку в любви с помощью искусства. Этот символ всем понятен. Майк, это тебе. Что это? А, я понял. Это такая игра. Парочка штрихов. Вот, держи, Полли. Ты ничего не понял, Майк. Решительный шаг. Я напишу признание в любви прямо на его машине. Он точно все поймет. Но Полли не ожидала, что Майк в это время сидит в машине. Какая она странная. Но почему это тоже не сработало? Ни один способ не сработал. Остался последний. Просто сказать ему. Наберись смелости, Полли. Была не была. Я люблю тебя, Майк. Ну и ладно. Стой, Полли! Я тоже люблю тебя. Эй, ты, прекрати смеяться! Да? О, божечки! Это произошло! Полли, очнись! Идем со мной, моя любовь. Понравились наши способы признаться в любви? Тогда пиши в комментариях, как ты будешь признаваться в любви своему крашу.
Раскрасишь машину, напишешь на парте или просто скажешь вслух. И не забудь поставить лайк этому видео, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить новые веселые видео на канале Трум-Трум.